Вітаю вас. Це власний погляд на телеканалі Рада. Сьогодні нині ми говоримо про опалювальний сезон у столиці. Гій студії Володимир Баженов, заступник начальника головного управління комунального господарства Київської міської державної адміністрації. Пане Володимире, моє вам вітання. Доброго. Одразу розпочнемо з того питання, чи вчасно у Києві взагалі розпочався опалювальний сезон? Да встигли підготуватися. зразу після закінчення той зими, буквально на слідчий день був угу. вже утверждено комплекс мер, які нужно виповнити в течение міжсезонного періоду. Ми їх виполнили. в этом году как никогда. Конечно, я не могу сказать, что весь город идеально приведен в порядок и все будет тип-топ. До этого еще пока рано, но я просто буквально несколько цифр. Когда мы зимовали с 10 на 11, то есть наша администрация только-только приступила к руководству города, у нас было нормальным положением, когда в день было отключено до 100 домов от тепла. После того, как мы сработали нормально по подготовке лета 2011 года, мы имели иногда 20-30 домов. А были дни, когда уже вообще все дома были с теплом. В ушедшем году Киев Энерго тоже переложила самые проблемные участки порядка 230 миллионов, что нам позволило уйти от глобальных отключений. Да, у нас по-прежнему бывают аварии, да, у нас вылетает то 5, то 10, 5, то 15 домов, но не сотни и не тысячи, как было там летом, зимой 9 10 годов. Сезон мы начали синхронно все абсолютно службы. Первым делом мы запустили детские сады, школы и стационары, чуть позже поликлиники и прочие учреждения социальной сферы. И с 10 числа угу. начался отопительный сезон в жилом фонде. Но у нас в Киеве 11 тысяч жилых домов, сами понимаете, за один день их подключить нельзя. Но вот Попов Александр Павлович установил срок 7 дней, мы в них вложились. Правда, у нас время от времени вылазят всякие проблемные дома, которые ну, имеют место быть в нашем городе, как правило, это виноваты собственники этого жилья. Но надо отдать должное, в этом году «Киевэнерго» работает практически без конфликта с городской властью, за что ему отдельное спасибо. И чья бы ни была вина, какая бы ни была причина, совместными силами мы аварию устраняем и тепло людям подаем. А с здебельшего причины аварии какие? Особенно. Износ. Ага, то есть тепломережи не вытримывают да. перенавантажение. Насколько поширены скарги киян, что до недостатнего опаливания у квартирах, хоть недостатнього уровня температуры? Ну, это было, значит, ну, во-первых, всегда есть вы не ну, хочу курс гидравлики в нашей утренней передаче читать, но всегда есть такие тупиковые точки, где всегда температура и давление, и расходы будут занижены. Например, в нашей юго-западной части Киева, это, например, Теремки-1, Теремки-2. Облгаз или Укртрансгаз вводят ограничения городу uh -huh. Киева по газу, ну, с силу каких-то общегосударственных ситуаций, знаете, да? Долги, Северный сосед. Ну так, заразно, да, То так. есть не теряем на это время. И если в городе происходит занижение давления газа, сразу ТЭЦ-5, ТЭЦ-6 быстро на это дело реагирует, и тогда на выходе из этих теплоснабжающих объектов падает температура. Естественно, люди начинают страдать и мучиться. Но мы мгновенно вмешиваемся в эту ситуацию, находим консенсус с нафтогазом Украины, и нам не дают погибнуть. Сейчас, в принципе, так как таких обвала жалоб нет, и их быть не может. Все-таки положительный фон температур. Да? Вот на четверг-пятницу ожидается там чуть ли не до 15 градусов тепла опять. Uh -huh. вот. Но uh, мы готовы к тому, что такие скарги могут быть. Загоре, насколько активно разраховываются кияны за ось такую послугу, как опаливание? Ну, в районе 100%, но все-таки не 100%. То есть, скажем так, мы рассчитывали на то, что вот когда, помните, 1 февраля 2011 года была введена такая практика, что если ты до 20 числа... Месяца заплатил за, ну, за предыдущие так, услуги, так. то ты имеешь 10% скидки на собственно, квартирные платы и по 6% на воде mm -hmm. и отоплении. И поначалу этот процесс принял очень серьезный характер. Огромное количество людей. Это ну, стимулировало, так? Да, я да, понимаю. да. И мы получили такую ситуацию, что у нас колоссальное число наших киевлян э, ликвидировали свои долги или реструктуризировали их, ну, иначе не позволялось входить в эту программу. Но у нас выросла в Киеве другая беда. У нас количество долгов, которые вот были там тысяча, две, три, четыре, их почти не стало. Ну, есть, но мало. А долги свыше 10 тысяч гривен на одну квартиру стали резко возрастать. То есть, Пару просто, да, да, то есть есть просто люди, которые вообще не платят. Я не знаю, или они живут в Таиланде, здесь квартиру сдают. И для них просто нет стимула Да, калинок никакого калинок. стимула нет, а потом уже там все бесперспективно. Угу. Ситуация какая? К сожалению, ну, новый жилищный кодекс, там первый, второй, третий, четвертый, пятнадцатый редакции, наверное, в вашей студии об этом неоднократно говорили, пока парламентом не примет. Тоже понятно, почему, да, Мы угу. в ситуации перманентных выборов. Поэтому мы живем с жилищным кодексом, подписанным еще, скажем так, Михаилом Ивановичем Калининым. Да, там некоторые буквы еще через ять. Поэтому, естественно, пользуется им тяжело. Вариант один – это суды, это иски жилищных органов. За каждый иск наши жилищники должны заплатить госпошлину. Это очень все здорово сдерживает. Другого варианта нет. Но никакой пени, никаких штрафных санкций. Киевская миська державная администрация – в отношении людей не применяла, не применяет и применять не планирую. На сегодняшний день мы развернули очень серьезную кампанию, просто объясняем людям, что наше счастье в наших руках. Будет оплата, будет газ, будет тепло. То есть, даже нет никакой жесткой политики, что до заборжников, таких на 10, ну, на 15 тысяч. Мы, мы же видим, нет, ну, не, там где 10, 15, 20, тобто, там все в судах. Ага, то есть, жесткая политика да. все же есть. Там є. в судах. Но люди, которые имеют, ну, скажем так, не долги, а задолженность, в основном, в отношении них идет достаточно лояльная политика. Угу. Вы говорили про неякосные тепломережья, которые не проходят, скажем так, контроль. Лів норми так, якщо збільшено буде тиску у наших опалювальних батареях, чи говориться про те, що ми можемо натрапити на чергові якісь аварії, чергові ну, не, ось такі не, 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 критичні не, не. ситуації, Значить, ну фізика процесу старена таким образом, якщо, наприклад, почнеться різке похолодання на котельних почне подиматися температура э, теплоносителя, И будут греться, греться, греться mm -hmm. теплотрассы и батареи, то это не очень критично, мы эту фазу проходим нормально. Хуже делается для нашей, ну это так, кто помнит, тела при нагревании расширяются, при охлаждении сжимаются, хуже начнется, если э, пойдет резкое потепление, нам придется сбрасывать давление и температуру на котельных. А так вот, тогда, вот Тогда, скорее всего, на тех участках, mm -hmm. которые мы не поменяли, значит, будет врать. Я вот не хочу так много времени на адреса уделять, но это, например, я уже знаю что на Маяковского 1, 1А, 1Б с литерами 3 пятерки в случае любого колебания гидравлики или температуры, скорее всего, будут производить порывы. Эти дома нам в этот сезон уже предоставили огромное количество проблем. Киев Энерго уже составила проекты на следующий год без мы эти участки трасс будем менять. Мы сейчас фиксируем, мы синхронизировали работу всех диспетчерских жилищных угу. органов, моей центральной городской и Киев Энерго полностью ушли через программистов на новый вид передачи информации. Раньше этого в Киеве никогда не было. Мы имеем достомерную информацию по каждому дому без участия человеческого фактора. Но ну, это отдельная тема. Поэтому мы сейчас фиксируем в электронном виде все проблемные участки, для того, чтобы угу. уже с марта месяца начать готовить план перекладок. И надо просто честно признаться, что вот этот сезон еще у нас может быть Застачна ну скажем так, Знаете, поднятые, тобто работы, да. скажемо так, нірними для людей ситуації ми готові к їх Знаєте, Знайшлість фраз така бистра поднята не встається упавшим». Тобто ви готові до оперативної роботи? Скажімо, так в цічені суток люба аварія mm -hmm. в місті Києві буде устранена. Логічна ситуація, коли недостатньо опалення, коли люди мерзнуть, використовуються обігрівачі і прилади, такі як колорифери. Це пожежа небезпечна ситуація. Да, Наскільки ви тримаєте? Ось я хотіла цей приклад і сказати. Наскільки тримаєте на контролі вже після Мазепи 3 Ну, там уникальная ситуация, там дом постройки, да, ребенок Чаковских, и покорение Крыма, деревянные перекрытия. То есть, ну, у нас, с счастью, не все дома такие. Значит, в принципе, эту нагрузку мы сразу чувствуем через электричество, потому что как только падает температура на батарее или ее недостаточно для санитарной угу. нормы, Люди тут же, как у нас говорят, садятся на розетку, и энергетики через расход электроэнергии сразу начинают это чувствовать. И ну, сначала начинают выключаться там щитовые, потом подстанции, выезжают бригады, меняют плавки и ставки. Это целая история. Но здесь все зависит исключительно от нас с вами, потому что нужно нас размерить. Правда, человеку, который мер, можно тяжело там... так, сказать. рационально <laughs> размерковывать вот. во всяком случае, сейчас по всем жилищным органам команда пошла. Предупредительные мероприятия мы начали. Но уже угу. до мозгов каждого нашего мешканца дотянуться. Все мы разные. Складно, но С чем повязаны части перебои с горячей водой у будинках? О. Да, тема. Для нашего города большая тема. Если сейчас появилась возможность, я вы уже слышали, да, наши зрители, что достаточно много в времени уделили сил средств по замене глобальных участков магистральных теплотрасс, чтобы уйти от таких вот порывов, что там 500 домов выявилось, то не меньшие кошты, а может даже больше, требуются для восстановления циркуляции. Что это такое? В доме горячая вода бывает только тогда, когда подающий трубопровод горячей воды и обратные возвращающие работают исправно. К сожалению. На трех тысячах или около того домов города Киева не работает обратное горячее водоснабжение. То есть пока люди все в квартирах во всем доме не открыли краны, из них горячая вода не потечет. Значит, есть программа горячая вода. Перечень этих домов полностью мы уже составили, но какие-то новые вываливаются, мы да, их включаем. К сожалению, в этом году эта программа из-за финансового положения в городе не была в полной мере реализована. Значит, никаких других вариантов нет. Это восстановление обратного водоснабжения, которое восстановит людям горячую воду. Все остальные паллиативные варианты ничего не дали, мы от них отказались. Это довольно тривалый процесс, насколько я разумею. Да, так? да, да. Но это вошло в общегородскую mm -hmm. программу, так и называется "горячая вода". Депутаты Киеврады за нее проголосовали, поэтому. Ну, на це теж потрібно. Взагалі, наскільки Київська міська державна адміністрація готова до зимового сезону? Це і інфраструктура, зокрема, ми про неї да. не говорили. Наскільки ось, дійсно ми готові зустрічати зиму 2012? Ну, 2012-2013. Угу. 31 декабря вона не закінчиться, скільки почнеться. В принципі, заготовлен пісок. Заготовлені всі посипочні матеріали. Значит, есть и в исправном состоянии практически вся снегуборочная техника. Значит, проведено уже несколько рабочих тренировочных совещаний по первому снегу. Да? Знаете, mm -hmm. Зима всегда при, приходит внезапно, журналисты обязательно скажут, что без не было готово и так далее. так Значит, команда Штепные учения провели. Рекоменсировку силы сил, средств сделали. Значит, я вот, например, знаю, что на Подоле первый зам объехал все без исключения своей Жеки. Подошел каждый персонал. для контроля, так? Да, да. Ну, другие районы тоже это делают. Угу. Поэтому в письменном виде, скажем, информация поступит. Хотя, в общем, человеческий фактор есть человеческий фактор. Все будет зависеть от добросовестности, э, конкретного дворника, конкретного мастера по территории. Угу. Поэтому... А что достаточно техники? Да. Для выкористания, да? Так? для нашей mm -hmm. Мы в прошлом году закупили достаточно сегоуборочной техники малогабаритной и позапрошлым. То есть техника есть, все есть. Ну, идеальной ситуации быть не может, потому mm -hmm. что у нас же, знаете, как зима. За ночь упадет місячна норма снігу, а розход і средств ділиться на какую-то Угу. Поэтому... Mm -hmm. Ну, на останок. Таке питання, яке не пов'язано з опалювальним сезоном у Києві. Київська міська державна адміністрація оголосила конкурс на заміщення вакантних посад голови адміністрації і заступників адміністрації. Чому саме у такий спосіб, і чи є у когось пріоритети щодо цієї посади? Лаканічний Смотри закон закони государственної служби. Там все прописано. Дякую, пане Володимире. Що ви сьогодні завітали? Пояснили нам ситуацію з опаленням. Звичайно, що в нас є сподівання на краще, що буде тепло, що буде завжди гаряча вода. Дай Боже, щоб ці сподівання виправдалися. Отже, ми сьогодні говорили про опалювальний сезон у Києві. І гість студії Володимир Баженов, заступник начальника головного управління комунального господарства Київської міської державної адміністрації. Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.